Живописное местечко Алдынбулак. Именно здесь с обрядов благоволения хозяина земли начинается этномузыкальный симпозиум «Хöyмэй. Феномен народов Центральной Азии». Знаменательно, что ова, жертвенный курган, называется Хöyмэйжи, в переводе с тувинского «горловик». Первые камни кургана были возложены в 2014 году. В 2014 году под руководством нашего тоже старшего брата Алдара Константиновича Тамдын, народный мастер, изготавливает тувинские национальные инструменты. Под его руководством в 2014 году было построено ова Хöyмэйжи. Впоследствии вокруг сакрального места были установлены деревянные стелы, на которых имеются изображения, воплощающие стили горлового пения. В тувинском горловом пении у нас очень много разновидностей, разные виды и субстили. И здесь в основном у нас ова воплотили в изображение от стилей. Основные хöyмэй, сагат, каргара, зенглер. Инициатором освящения одного из 5 высот местечка Алдынбулак стал народный мастер Тувы Алдар Тамдын. Ова Хöyмэйжи было выбрано из 5 сопок неспроста. Выбирали мы место вместе с верховным шаманом нашей республики, ходили по всем горам, и если заметить, вершина высот двух гор с этой стороны и с этой стороны мы ровно в середине находимся. То есть энергия все пресекается именно здесь. И место выбрано, можно сказать, верховным шаманом. С тех пор, после освящения вершины высотки, ова Хöyмэйжи стала местом поклонения от начинающих горловиков до мастеров. Каждый год 17 августа, день Хöyмэя, все Хöyмэйжи сюда приезжают и с огромным удовольствием проводим обряды поклонения нашей земле, нашим предкам, и чтобы все впереди было дорога белой, всегда молимся. Вот такое вот очень специфическое, такое сакральное место для всех хöyмэйжи. И мы все верим в то, что сила данного ова нам помогает. С первого международного симпозиума ова Хöyмэйжи стало местом, где проводятся и неофициальные открытия мероприятия. У каменного кургана теперь традиционно зажигается костер дружбы в честь Хöyмэя, который объединяет много народов. И, конечно же, это не только романтика, это и сакральное содержание. Не просто так огонь. Все равно внутри будем просить, чтобы дали нам защиту, чтобы не было злых, негативных, неприятных таких ситуаций, и чтобы фестиваль хорошо проводился, симпозиум, и будем молиться, и плюс еще костер зажжем, чтобы дружба у нас была всегда крепкой, и огонь всегда нас оберегала, защищала. В Туве обрядовые костры традиционно зажигает главы семей, а в случае, когда присутствует не одна семья, уважаемые и авторитетные мужчины. Честь зажечь костер дружбы была делегирована корифеям горлового пения Бадыдоржу Ондару, Игорю Кочкендею, Андрею Мангушу и преподавателю народного пения Владимиру Кулару. Костер дружбы зажжен, проведен обряд благопожеланий и благодарности земле, небу, воде, родной земле. И в настоящее время наши горловики подтверждают, что не зря называли высоту горловым пением.
8-й международный этно-музыкологический симпозиум «Хуэмей. Феномен культуры народов Центральной Азии» проходит при поддержке регионального министерства культуры. Мероприятия симпозиума будут направлены на развитие глубоких исследований и сохранение традиций исполнения разных приемов горлового пения, как феномена музыкальной культуры тувинцев в сравнительном плане с искусством горлового пения народов Центральной Азии. Сайгын Бирбеу, Шолбан Монгуш, София Сая, Тимур Ямбиль, Тува 24, местечко Ардынбулак.